Пришло лето, сейчас жара, и тут у меня такая проблема. Двери начали у меня скрипеть. Аж прям неприятно, блин. Во. И это прям вообще жесть. Это не только на задней, тут еще даже у меня и передняя. Тут вроде есть маленькая смазка. Сейчас будем здесь вот это смазывать. И здесь тоже. Самое главное не это, а внутри там подшипники. Вот здесь вот бегает подшипник. Вот здесь вот. Взял себе такие вот смазки для дверей. Это я брал в магазине с запахом лимона. А эти очень сильно воняет. Это я брал в Озоне. Я уже вот эту испытал. Велосипеды скоростной смазывал. Так вроде мне понравилось. Ну, она больно сильно воняет. Вот это тоже ядреная, блин. Просто я побрызгал, блин, тут замок. Блин, лимоном пахнет. То, что вот так вот. Сейчас попробуем переднее. О, ведь в гараже она мне стоит. А на улице она вообще... Ой-ой-ой. Так. Сейчас здесь всю грязь я вычищу. Туда вот, где подшипник, я смажу. Здесь вот я посмотрю, чем смазать. И петли. Вот эти буду брызгать. И нижние. Так, все я вычистил. И внизу, и среднюю. Тут, короче, здесь находится вот эта резиночка. Уплотнитель, что она там. Тоже я сейчас открою. И буду туда ее брызгать. Вот. Маленько ее сейчас смажем. Так, сначала я испытаю вот этот. Сначала здесь смажем. Это я сейчас вытеру все. А это сейчас надо будет другой, что ли, взять или это попробовать. Нет, сначала все это испытаю. Сейчас я трубочку, наверное, другую поставлю. Или попробуем сейчас. Так. Попробуем теперь. Да, ну и запах. Так, попробуем теперь нижнюю сейчас. С нее все стекает. Вот так вот я все смазал, все. Стало прям обалденно. Еще притрется. Все равно что-то, блин, не нравится мне это. Где-то что-то более скрипит все равно. Так, ну ладно, перейдем на другую. Вот эта вот дверь вообще жесть.
Вот здесь вообще пустая вся. Сейчас здесь все вытрем. Посмотрим. Так, теперь сейчас будем пробовать другой. Охренеть, сколько грязи оттуда уходит. Так, мне не понравилось, пришлось мне это все выкрутить. Короче, выкрутил я ее и на себя ее вытянул, и все там вот промазал, пшикнул. Сейчас на место будем ставить и проверять. А то что-то, блин, прям скрипом, блин. Сейчас как раз брызгал, когда их оттуда прям аж чернота все выходила прям. Вот, сейчас дальше попробуем. Ну вот, прям мне, блин, понравилось. О, аж как слыхать прям. Скрябают там что-то, блин. Наверное, придется их, наверное, менять. Что-то как-то, блин. Да. Ну, хотя бы так. Так, сзади тоже. О, получше прям стало уже. Ну, еще раз работается. Отлично. Угу. Теперь открываем. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Как не смазанная телега, блин. Охереть. Здесь вообще сухо. Так, тоже пришлось выкручивать. Все, я там смазал. Не знаю. Призм туда вроде. Сейчас соберем, посмотрим, что как. Тоже прям аж чернота вот здесь у себя потекла аж. Может, уже им капец приходит. Так. Ну что, пробуем. О. Ну все равно что-то скребать был. Вот так прям отлично. О. А то было вообще жесть. Теперь на переднее. Ну и здесь хочу сказать, не так и скрипит. О, сейчас продолжим.
Пробуем. Ну, а у меня и так работал, но что-то какой-то. Есть там что-то. А так хоть не скрипит. Ну вот. Прямо сейчас отлично. А то было, блин. И прям легенько стало. Ну, еще разработается. Сама закрылась. Ого. Прям, блин, отлично. Тоже пришлось выкручивать. Тоже, потому что все скрябало. И сейчас мы уже ее там забрызгал. Сейчас я ее... Не знаю, должна так выходить, она не должна. Я хер, я такой херню не сталкивался. Комары, блин. Угу. Если так будет скрябать, то придется эти мини-замки. Так, пробуем теперь. О! Блин, я только не могу понять. Она должна так? Звук такой был. Или просто этим замкам все. А так хоть не скрипит. Так, ну и все, я закончил свою работу. Оставлю двери открытой. Пускай все это проветривается. Так вот. Так, вот эта вот штука, это как лимон пахнет. Я так я и не понял, как она вообще. Такая, не такая, но что-то мне не больно она понравилась. А вот эта штука понравилась. Она прям так жирная, прям. Уж на велосипеде он тоже смазал. До сих пор еще. Ну вот. Вот нормально. А эти буду, наверное, замки смазывать. Это 90 рублей. А это я уж не помню, почем брал. Давно еще. Что, буду, наверное, заканчивать это видео. Ну, снова закрывается. Отлично стало. Хоть не стал. Хоть перестал скрипеть. Ну и все.